Bonjour, je suis André Gattolin, sénateur français des Hauts-de-Seine. Je suis également membre de l'Assemblée parlementaire du Conseil de l'Europe, d'où je vous parle. Nous avons longuement parlé ces jours-ci de la situation en Russie et notamment de l'arrestation d'Alexeï Navalny. Je soutiens totalement la libération inconditionnelle d'Alexeï Navalny et de tous les prisonniers politiques en Russie. Je vous appelle à signer la pétition qui a été lancée en sa faveur sur change.org et également de venir nombreux à la manifestation qui se tiendra à Paris ce dimanche à midi. Merci. Как российский гражданин и налогоплательщик, я крайне возмущен тем, что от моего имени и на мои деньги российские власти незаконно преследуют Алексея Навального, членов его семьи, его коллег и других российских патриотов, которые расследуют и распространяют информацию о российской коррупции. Свободу Алексею Навальному, свободу всем политическим заключенным. Bonjour, je suis Thomas Piketty, je soutiens Alexei Navalny avec beaucoup de conviction. Je pense que son combat pour la transparence sur qui possède quoi en Russie est fondamental. Sans transparence, sans justice économique, il ne peut pas y avoir de démocratie et de pluralisme politique en Russie. Мне больно смотреть на то, как российская власть нарушает права и свободы граждан и попирает Конституцию и законы собственной страны. Требование свободных выборов и рассказ правды о коррупции карается сегодня в России отравлением и тюрьмой. Российские власти не гнушаются также брать в заложники родственников своих политических оппонентов. Я требую немедленно освободить Алексея Навального, всех его родственников, а также всех политических заключенных. Un homme s'est levé, Alexeï Navalny, pour défendre la cause de la liberté. Il est rentré courageusement en Russie, après une tentative d'empoisonnement par les services russes. Il a failli ainsi rejoindre la longue cohorte de ceux qui ont payé de leur vie ce combat pour le droit et pour la justice. Anastasia Baburova, Stanislas Markelov, Anna Politkovskaya, Natalia Estemirova, Boris Nemtsov et tant d'autres. Aujourd'hui, nous appelons à sa libération, nous appelons à la libération de tous les prisonniers politiques pour que le droit et la justice soient désormais le quotidien du peuple russe. Eh bien, aujourd'hui, signez, évidemment, la pétition de Russie Liberté et surtout, venez nous rejoindre. Dimanche 31 janvier à midi, place Edmond Michelet, près du centre Beaubourg. Merci. Я понимаю, что с точки зрения и опасности, и производимого впечатления выйти на митинг в поддержку Навального в Париже – это не то же самое, что в Москве. Но, тем не менее, полезно, мне кажется, напомнить и себе, и окружающим, что интересы жителей, граждан России, в общем, вообще говоря, не совпадают с интересами де-факто правительства России. Поэтому достаточно много жителей и граждан понимают, что травить, убивать, сажать в тюрьму – это плохо, и что нельзя, как говорил Пушкин, поддерживать царя Ирода, Богородица не велит. Если бы я был в Париже, я, к сожалению, в Монпелье, и вот могу только записать, но я бы постарался прийти. En Russie, la peur a changé de camp. Le pouvoir panique, il réprime de plus en plus. Il emprisonne. Mais rien ne pourra arrêter le mouvement de la société vers la liberté et l'état de droit. Les Russes en ont assez du système Poutine, inefficace et corrompu. Ils veulent retrouver leur droit au choix, au libre choix de leurs dirigeants et de leurs représentants par des élections libres, pluralistes et honnêtes. Nous, Français et Européens, nous devons soutenir les demandes légitimes des citoyens de Russie et de Biélorussie. Nous devons obtenir la libération d'Alexeï Navalny et de tous les prisonniers politiques. Pour la liberté, за свободу! Дорогие друзья, режим Путина дважды претерпел фиаско в связи с Алексеем Навальным. Первый раз сотрудники ФСБ не смогли отравить его до конца и были вычислены. Второй раз Путин был пойман как вор с поличным в истории с дворцом вблизи от Геленджика. Теперь режим пытается закрутить гайки и пересажать кого сможет, чтобы подавить волну возмущения незаконно нажитыми богатствами Путина, отравлением Навального и его арестом. От нашей активности, от нашей позиции зависит не только освобождение Навального и людей из его окружения, но и будущее России. Пусть каждый внесет свою лепту в общее дело. Любой гражданин России, который решает заняться
политической деятельностью, не согласованные с властями, а тем более политической борьбой против существующего режима, автоматически становится в России камикадзе. Его или арестуют, или посадят, или покалечат, или отожмут из страны, или убьют. И это всех достало. И поэтому люди выходят на улицу и говорят, что их достало. Потому что это абсолютно абсурдная ситуация. Так что приходите, будем сопротивляться вместе.